Привет-привет! Ловите подборочку классных фильмов на выходные. Первая картина с названием «Твой муж будет моим». Картина вышла в 2019 году в жанре триллер. Второй фильм из моей подборочки называется «Красное небо». Он вышел в 2023 году в жанре драма, мелодрама, комедия. Третья картина с названием «Охотник и охотница» вышел в 2025 году в жанре триллер, боевик. Четвертый фильм с названием «Я ругаюсь». В 2025 году вышла данная картина в жанре драма, исторический жанр и биография. Завершает подборочку картина с названием «Память сердец». Это драма-мелодрама, которая вышла в 2025 году. Посмотрите, кто не видел, больше для женской аудитории. Поэтому приятного просмотра. Буду благодарна за подписочку и лайки. До следующей встречи. Пока-пока.